Тот, кто с юности верует в собственный ум, стал в погоне за истиной сух и угрюм. Притязающий с детства на знание жизни, виноградом не став, превратился в изюм. Добрый вечер. Театральный курьер снова у вас в гостях. У каждого художника свои пути познания мира и профессии. Мы продолжаем нашу рубрику «Как это делается в театре». Я всегда говорю, с чего начинается театр? театр начинается с песочника. Приходит маленький ребенок в песочник и говорит, в какую игру мы будем играть в детском саду. Правда? чем он убедительнее это скажет или предложит условия какие-то неожиданные, интересные, тем, значит, лучше пойдет игра, интереснее. Если это будет вяло и никак, как у нас на улицах в метро, так оно и как-то и никак. И подытоживая нашу встречу в кабинете главного художника Национального театра имени Ивана Франко, вот перед тем, как мы пойдем, так сказать, по лаборатории, по цехам, которые производят костюмы, которые их хранят, где производится декорация, вот я, у меня такая есть маленькая домашняя заготовочка. Я, готовясь к программе, прочитал такую интересную фразу, что вот вкус — это замысел, сказал старый Хидекель, соученик Шагала. Я могу делать любую гадость, любую глупость, если она осмысленна и оправдана, если она в контексте. Вот как вы, Андрей, относитесь к этой? Это сказано просто здорово. Я могу тоже полностью под этим подписаться, потому что... Действительно, нету правил искусства, нету есть какой-то такой импульс, когда я вот знаю, что художники ну, бывшего СССР, как называлось, узнавали, то есть слышали друг друга, чувствовали не потому, как они разговаривали. Они могли быть незнакомы. Они только приходили в театр. Я помню такое с нашей лабораторией, тогда вот была лаборатория Шапира в Риге. Вот, и мы пришли, первый раз увидели там декорации Блумбергс, там есть такой художник, и Фрейбергс. И мы их еще не знали как людей, мы просто увидели то, что на сцене. Это был Бранд Ипсена, и Фрейберса мы смотрели сейчас не помню, как пьеса называется, там такая с велосипедами, очень интересная сценография. Вот. И то есть сразу, сразу чувствуешь, вот как, что этот человек как бы твой, ну, каким-то внутренним, внутренним договоренностям, не знаю. И потом, когда встречаешься, ты чувствуешь, что ты с ним знаком уже всю жизнь. И легко общаться, и свободно говорить. А бывает, придешь, а и оно, и оно, никак. И это, это не, не твое. И все. Наверное, ну, какие-то вкусовые вот эти вот вещи подчиняются своим законам, которые строятся как-то на подсознании, я думаю, верно. Арифметика, она есть, конечно, и, и в сценографии, но это, так сказать, ну чисто профессиональные какие-то э, примочки, скажем так. Вот. А, а дальше уже вот, есть, вот Мирхольд говорил, а где поэзия? Он увидел, значит, ревизора, а говорит, да, все правильно. Ну, говорит, а где поэзия? Вот, вот именно если поэзия, она вот возникает из каких-то очень э, таких неосязаемых, что ли, сотканных, сложно э, вещей. Ну что, пойдем дальше путешествовать по театру. Ну, мы сейчас с вами находимся на самой верхотуре здания театра над сценой. Это декоративный цех, где... Значит, осуществляются, уже, так сказать, приходят в реализацию те маленькие макеты, которые вы видели в макетной. Вот на этом полу разворачиваются задники, вот работают тут художники, которые все это увеличивают по масштабу. Ну и значит, потом это уже подается на сцену в результате. В общем, тут... Ремесла очень много, разные техники, разные материалы, как вы видите, начиная вот от поролона, тряпок, веревок, ну что красок и так далее. Есть специальная какая-то система подачи спуска это все на сцену. Да, вот за вами как раз находится там такое специальное окно, куда уже готовая продукция, значит театральная, она выносится и на таких специальных подъемных э, кранах она опускается на сцену, вот, а там она уже монтируется, освещается, зритель приходит и видит результат. Но этот процесс очень интересный, особенно когда только настилают э, ткань, и если она расписывается, э, то наносят такие специальные клетки, по клеткам это увеличивают ну, те маленькие детали, которые в макете есть. И это вот такой скрупулезный, интересный очень процесс. Когда молодой художник приходит в театр, он сталкивается с острой и больной проблемой театральных взаимоотношений. Многих это отпугивает от театра. Не каждый художник может существовать в этой системе. Андрей Александрович на удивление из категории везучих главный художник Национального театра имени Ивана Франко, обладатель огромного количества театральной премии «Киевская пектораль», больше других обласканной прессой и сохраняющий в это жесткое время преданное отношение к работе, коллегам. Очень важно сейчас, как ты оденешь актера и сцену, ведь только и говорят в сценографии «Кризис», интерес к ней упал. Я бы так не сказал, и работы Александровича это подтверждают – Работает он не в одиночку, как многие художники, а в союзе с режиссером. Декорация – это частность, а такой союз дает общий план по ходе к пьесе, игре актера, что отличает Андрея то, что он работает широко, с свободными мазками и широкими скульптурными форматами. Гордон Крэг как-то заметил, театр – это странное искусство, которое соединяет в себе все – архитектуру, скульптуру, живопись. Андрей Александрович строит свой особенный, не похожий на другой мир театр. Театр семицветной радуги. А теперь новости из театрального блокнота недели. 20 марта в Театре Леси Украинки вышла премьера спектакля «Банковские служащие ужасно темпераментны». 21 марта на сцене Национального театра имени Ивана Франко прошел творческий вечер народного артиста СССР, режиссера Сергея Данченко. 21 марта родился знаменитый киевлянин Александр Вертинский. Театральная премия «Образ мечты» продолжает опрос киевлян по определению лучшей актерской работы сезона 1996-1997 годов. Режиссер Ирина Дука работает над спектаклем Альда Николая «Железное поколение», театре Леси Украинки. Театр не имеет права оставить спокойным зрителям. Он должен его взволновать. Значит, во-первых, это э, драматургия, которую выбирает наш театр. Во-вторых, это поиск новых режиссерских имен. В-третьих, это э, попытка художественного руководителя театра, в данном случае Михаила Ильича Редниковича, с одной стороны, сохранить тот творческий потенциал, который есть в театре, а он, как вы знаете, достаточно велик. С другой стороны, все лучшее, что только возможно, из актерских сил, во всяком случае, из Киева привлечь в театр, это нужно сделать. Потому что сегодня театр как бы... Нельзя сказать, что он заново рождается. Нельзя сказать, что вот с сегодняшнего дня он будет другим. Нет. Он просто э возвращается к своим истокам. Он просто э восстанавливает те традиции, которые по тем или иным причинам были утеряны. И, восстанавливая эти традиции, э пытается быть все-таки современным театром. То есть театром, который продолжает волновать зрителя. Театр возвращается к тому, с чего он начинался, к человеческому духу, к человеческим взаимоотношениям к человеческим чувствам, к, к сердцу зрителя, и вот мы пытаемся вернуться к этому. Причем я думаю, что ни для кого не будет секрет, что сегодня два жанра э, властвуют на сценах театров не только города Киева, не только Украины, но я бы сказал, на сцене мирового театра это комедия и мелодрама, высокая комедия и высокая мелодрама. Если вы любите красивые музыкальные спектакли, вне зависимости от того, захватывающее у них содержание или нет, вас ждет премьера в Театре Леси Украинки «Банковские служащие ужасно темпераментны» в постановке известного режиссера из Петербурга Юрия Аксенова. Вообще, каким бы ни был спектакль «Банковские служащие ужасно темпераментны» в Театре имени Леси Украинки, а кашу маслом не испортишь. Пьеса итальянских авторов Тердзоли и Энрика Вайма в постановке известного режиссера из Петербурга, ученика Товстоногова Юрия Аксенова, на протяжении трех часов сценического действия смотрится на одном дыхании. Прежде всего, благодаря прекрасно подобранному ансамблю актеров Юрия Мажуги, Татьяны Назаровой, Натальи Кудри, Александра Бондаренко. В бескрайнем пространстве интересной сценографии Владимира Фирера они существуют точно и убедительно, работают в одном темпе, без пауз. Юрий Мажуга – стал эмоциональным центром спектакля. Его веселье, музыкальность, внутренняя сила подкупают, заставляют зрителей окунуться в эту круговерть любовного треугольника. А еще многие киевские зрители забыли, что драматические актеры еще и прекрасно поют. Простор для актерского творчества, благодаря режиссеру Юрию Аксенову, даст киевской публике получить массу удовольствия. Мюзикл «Комедия банковские служащие» произвела хорошее впечатление. На этот спектакль хочется идти еще и еще. Очень уж не хватает сейчас светлого начала. Ближайший спектакль 26 марта. Юрий Ефимович, вот это у вас не первая работа в театре «Лесе Украинки». И с чем это связано? Это связано, вероятно, с моей старой дружбой с этим театром, во-первых. А во-вторых, что руководитель театра Михаил Резнякович, это мой однокурсник по учебе в театральном институте Ленинградском в классе Товстоногова, знаменитого режиссера. Мы с ним однокашники и творческую свою дружбу стараемся поддерживать все эти годы, которые работаем в профессиональном театре. Но первая работа ваша была «Последний полковой и... и... Первая моя работа в этом театре была очень давно, в 1969 году. Вместе с Товстоноговым мы здесь ставили спектакль, который назывался Правда. Ничего кроме правды. Вот с Юрием Николаевичем Мажугой я познакомился еще в том спектакле, и тогда он в нем играл тоже. Мы с ним знакомы тоже очень давно. Ну, я смотрю, что э, с последнего полкового влюбленного у вас актеры перешли и в этот спектакль. Ну, э, Наталья Кудря э, перешла э, остальные новые. А вот э, чем вам близок э, театр Лисе Украинки, кроме того, что это э, ваша дружба и учеба на курсе с э, Михаилом Юрьевичем? Э, близок э, мне э, очень давно, э, очень давние связи вообще этого театра э, с театром, большим драматическим театром Товстоноговским в Ленинграде, в котором я отработал 20 лет. И у нас самые разнообразные были творческие связи, множество актеров из этого театра пришло туда. Это и Олег Борисов, и Кирилл Лавров, и Павел Луспекаев, Михаил Волков, он не из этого театра, он тоже, в общем, с Украины. И у нас все время была такая своеобразная эмиссия, так сказать, творческих сил и, идей. Между театрами. Но вот в каком-то виде эта дружба и связь еще сохранилась. И потом на сегодняшний день это очень интересный коллектив, с очень сильной трупой, с очень интересной творческой программой. И здесь очень интересно и приятно работать. А вы веселый человек? Потому что вот за последнее время второй спектакль и вторая комедия. Ну так что же у вас по результатам этих комедий впечатление, что я не веселый человек? По-моему, <с> в какой-то степени эти спектакли, их жанр связаны, наверное, и с моим характером. Но дело еще не только в этом. Дело в том, что, вы знаете, существует всегда некий социальный заказ зрительного зала, тому, что должно происходить на сцене. И в наше время очень тяжелое, с очень многими, так сказать, горестями вокруг, как вы знаете, люди очень нуждаются в оптимистическом заряде, -то, которое дает искусство, в более повышенном тонусе. И главное, верю в то, что все-таки добро в результате, оно возобладает над злом. И мне кажется, что комедия в большой степени сегодня несет это людям. И я с удовольствием это, этим занимаюсь в последнее время. Юрий Ефимович, а вот э, смотря на сцену и смотря на декорации, вот э, мебель это один стиль, одна эпоха, э, сама декорация какая-то конструктивистская и еще форма мюзикла. Это вот это вот совмещение, как это вот происходит, как это удается? Вы знаете, совмещение это еще дорабатывается. Может быть, оно еще не совсем, так сказать, впечатляет, но так решил художник, и я с ним очень согласен пластическую сторону этого спектакля. Ну вот, таким образом мы так сказать, старались придать, с одной стороны, динамику нашему спектаклю, с другой стороны, э, все-таки некая условность есть в этом мюзикле. Это выдавили по существу, и он подчеркивается некоторой условностью в решении мебели. Так бы я ответил на ваш вопрос. И наша программа желает успеха в премьере вашему спектаклю. Спасибо вам большое, а мы желаем успеха вашей программе, которая так нужна тоже. Товарищи есть, еще дважды два, это ровно пять. Знаю точно, это счастье, оно со мною, как когда-то, оно со мною, это счастье. You, so Всех приглашаю к нам в театр. Мы будем рады видеть вас. Мы будем рады, если наше искусство будет вам приносить то доброе, светлое, чего так не хватает в нашей обычной повседневной жизни. Спасибо вам. В преддверии Дня театра, что бы вы хотели пожелать своим друзьям, коллегам, актерам, которые до сих пор сохраняют, наверное, верность театру, любовь к нему? Вера в себя, в свои силы, на полегливости и неминущести, незнищенности их творчих зусиль, потух и потенции. Оскільки скільки живемо ми на цьому світі, ми чуємо, що театр то завмирає, то занепадає, а водночас іде потяг глядачів до цього невмирущого мистецтва і бажання спілкуватися, відчувати подих акторів, їхній трепет, живе тепло, їхні імпульси. Я дуже люблю цей фах, хоча зараз приділяю йому дуже мало уваги, на жаль. Але шаную, бо це мистецтво синтетичне, воно забирає всю людину до останку. І е, мої колеги, актори, режисери, драматурги, письменники, загалом митці, вони сьогодні духовні спонсори України. Я хочу, щоб їм воздавалася сторицею їхня щедрість, безборонність, жертовність і подвижництво. мои пожелания, чтобы скорее вот эта вот нынешняя свобода обрела какие-то рамки, чтобы свобода не стала вседозволенностью. Вот это, по-моему, самое ужасное. И в театре тоже. Всюду. Вседозволенность это, – это уже за чертой где-то. Вот пускай будет свобода, но осмысленная, чтобы был порядок. Вот об этом я мечтаю. И я надеюсь, что вы до этого доживете. Я, конечно, нет, потому что это сложные дела. И так как сейчас у нас идет не все гладко, но все-таки надо надеяться, что и где-то, если бы театр стал помогать этому, то есть помогать своими работами подлинными, настоящими, глубокими, а не псевдомодными. Вот тогда, я думаю, было бы легче достичь того, чего мы все так хотим. Наша программа поздравляет всех деятелей театра, а также наших любимых зрителей с наступающим Международным днем театра. А на этом все новости исчерпаны. Мы встретимся на следующей неделе. Пока.